вентилятор. Это хрень. Hyundai. Ну-ка, Hyundai. Резкость давай. Короче, заявлена неисправность. Крутит, но не греет. Сейчас лето на дворе, конечно. Тишина. Тут предохранитель на 10 ампер. Так, видно, нет. Так, 250 вольт, 10 ампер. Тепловой предохранитель. Так. Есть такой усик дополнительный есть. Сейчас мы его туда подсоединим. Давай. Так. Попробуем проверить, долбанет, не долбанет. Йо-хо-хо. О, греет. Круто. Ну, теперь уже до полного взрыва. Или предохранитель уже искать. 10-амперный. Добавляется. Добавляется, что должно что-то. А, тепловое реле от перегрева. Ну все, короче. Что нормально собрать. Все, всем пока.